Здравствуйте, Красноярск! Доброе утро, дорогие телезрители! Продолжаем рассказ про пожарную безопасность. Сейчас мы находимся в лесопожарном краевом центре вместе с его сотрудником, сотрудницей, утренней заведующей по кострам Анной Авхадеевой. Все правильно? Да, правильно. Анна, расскажите, пожалуйста, вот мы выбрали открытое место для пространств. Мы сейчас, дорогие телезрители, расскажем вам о видах кострах и о том, как правильно все-таки себя вести, не а по-человечески. Да. Выбрали место для пространства, сделали вот такой вот ров. Этот ров называется минерализованная полоса, которая делается 50 сантиметров, да, от основного костра. Минерализованная полоса, то есть почва снимается до минерализованного слоя. Обязательно открытое пространство должно быть. Как видите, что здесь нет деревьев над костром, над нашим. И тогда разводим костер. Вода у нас тут. Вода обязательно, да, предусмотрена. И если не взяли с собой воду, то поищите где-нибудь рядом водоем. Водоем, да, ну или где-то, чтобы песочек еще у нас неподалеку был. Выбрали место, приготовили, ну и, конечно, дрова лучше с собой прихватить, не ломать деревья, да, либо какой-то сухостой, да, валежник поискать, из него можно разжечь костер. Разожгли костер. Но для начала мне хотелось рассказать об основных видах костров, которые здесь мы представили сегодня. Они предназначены для различных ситуаций жизни. Но начнем с основного. Это костер шалаш называется. Да, для него требуется большое количество дров, потому что он быстро прогорает, и он служит для приготовления пищи в одной посуде. И также можно просушить одежду при помощи этого костра. То есть это вот шалаш. Дальше посмотрим. Костер надья называется. Он, конечно, у нас сложен здесь из маленьких бревен, а так в жизни он делается из больших 3 бревен. И в основном этот костер используют охотники северных районов. Получается, для длительных ночлегов они используются, и всю ночь можно к нему не подходить, он будет обогревать. Также можно просушить одежду. Второй вид костра, это тоже распространенный, называется колодец. Поленья складываются в виде колодца и служат для приготовления пищи и для обогрева этот костер. Ну, он более длительного тоже горения, нежели шалаш. Также, да, это звездный костер, предназначен для обогрева большой компании. И получается, когда прогорают поленья, их к центру пододвигают. То есть можно очень такой хорошей компанией обогреться такой около этого костра. Да. Костра для суперзвезд. Дальше у нас смотрим, это костер таежный или охотничий называется. Он делается тоже из одного большого бревна и 3 поменьше бревен. И получается, тоже для просушки одежды можно также, чем он удобен, приготовить пищу и не в одной посуде, а в нескольких, и обогреться, и также для ночлегов, ну не таких длительных, как надья. И получается, вот это основные виды костров 5, да, которые мы используем в жизни. Спасибо большое. Я напомню, что сегодня мы поднимаем такую животрепещущую, несмотря на пробрасывающийся снег, дорогие телезрители, несмотря на такую вот промозглую погоду, но хотя для костра самое время. Лесопожарная безопасность в крае, ну, там, где вы собираетесь отправиться на отпуск, в отдых, в тайгу. И сейчас мы будем разжигать, а потом в следующем включении покажем, как правильно тушить. Анна Авхадеева, сотрудник лесопожарного краевого центра, и Антон Лопата-Богданов и Дмитрий Кутько на страже безопасности лесов края. Студия, вам слово, трарарая. Здравствуйте, Александр, Марина. Доброе утро, дорогие красноярцы. Я напомню, что сегодня мы поднимаем вопросы пожарной безопасности вместе с лесопожарным центром краевым. И по данным сводок на прошлый год к этой дате, вот вы говорите, что вы напоминаете, а потому что вот за прошлый год сводка говорила, что больше 20 пожаров насчитывалось к сегодняшнему дню, а за этот год всего 1. И Анна Авхадеева сегодня нам, как антипожарная фея, напоминает эти правила. Вот мы разожгли, Анна, костер, и сейчас он вот догорает. Какие основные правила его тушения?
Ну, для начала, когда мы разожгли костер, обязательно должен быть человек, который следит за костром. То есть без присмотра костер ни в коем случае нельзя оставлять. Ну, человек так называемый костровой. Если вдруг он куда-то отходит, то должен себе обязательно замену оставить. Потому что самый большой источник возникновения лесных пожаров, тем более в весенний период, это незатушенный или брошенный костер. 57% возникают пожары. И получается, нужно обязательно его затушить, конечно же, костер. И тушить мы будем в первую очередь, это вода. Либо с собой мы приносим, как говорили уже, либо рядышком водоем. Ну, если вдруг не оказалось воды, то можно засыпать землей или песком, да. Но в данном случае мы будем сегодня с вами заливать водой. Да, и что примечательно, если у вас после отдыха или в походе образовался какой-то мусорный мешочек, то его не надо сразу пихать в костер. Все, что горит, там бумага, упаковка, что-то такое, сжигать можно. А бутылки, стекло лучше с собой забирать. Конечно, потому что еще из-за стекла возникают лесные пожары, то есть это еще один из источников возникновения, да? Солнце попадает на стекло и происходит возгорание сухой травы. Поэтому весь мусор мы обязательно с собой собираем и увозим в город в контейнеры. Ну и, конечно же, в черте города ни в коем случае нельзя разжигать костры. Это только специально отведенные места, где-то за городом. И, ну, если вдруг оказались где-то в лесу, то обязательно соблюдаем все правила пожарной безопасности. Это минерализованные полосы и вот так далее. Да. И сейчас мы заливаем. Заливаем водой. Выливаем не все сначала. Да. Сейчас выливаем. О, сейчас дыма будет. Ох, задымили мы оператора Кутько. Дима, ты дышишь? И проверяем его на... Да, после того, как мы пролили водой, обязательно подносим руку к костру и проверяем тепловой эффект. Если остался жар, то ни в коем случае нельзя уходить. Нужно либо палочкой перемешать и еще раз повторить все процедуры. Проливаем еще раз водой, потому что он у нас не до конца затушен. Да, сейчас проливаем, а я напомню телефон нашим телезрителям, скажу, куда обращаться, если вы случайно стали виновником лесного пожара или заметили его, куда звонить. Это телефон горячей линии 8 800 194 200. Анна Авхадеева сегодня вместе с нами напоминала правила поведения в лесу, рассказывала про виды костра. Спасибо вам большое. Надеюсь, сводки на следующем году и в ближайший сезон будут как можно с положительными больше результатами. Вот так вот немножко сквозь снег, сквозь сегодняшний вторник такой пасмурный, мы рассказали о такой насущной, животрепещущей и огненной теме. Спасибо вам большое. Студия, вам слово.